ради того, чтобы мы жили лучше. Мы живем для того, чтобы наши дети жили лучше. И так будет продолжаться с поколения в поколение. Потому что для нас, самое главное, для действительно настоящих украинцев, это крепкая и большая семья. А когда оппозиционные, так называемые, лидеры начинают своими пустыми лозунгами кричать о том, что караул, извините меня, кроме пустых, слов эти лозунги ничего не несут. Президент Украины Виктор Янукович избран народом официально в 2010 году. Они пытаются через Майдан избрать своего президента. Мы это уже проходили в 2004 году. И те же люди, которые вышли действительно по своим идеологическим убеждениям, обманули ровно через год. То же самое происходит и сейчас. И мне бы хотелось обратиться еще к тем людям, которые освещают в интернете, в средствах массовой информации, подают информацию. Вы можете быть как на Майдане, как здесь, но выполнять честно свой профессиональный долг и объективно высвечивать ту информацию, которая на сегодняшний день есть. Ведь вспомните, если бы не дай бог на митингах, пришли взрослые со своими детьми, то СМИ бы сразу сказала, что партия регионов использует детей. А той стороне можно. И когда мы 1 декабря смотрели в прямом эфире по 24-му телеканалу, когда свободовец снимает на камеру и не забывает об этом говорить, о том, что он из свободы, и о том, что свобода пикетирует и бьет наших ребят, которые выполняют честно свой долг, а потом ему приходит смс 17.40, и он говорит прямо в прямом эфире, ой, извините, тут ситуация поменялась, это тетушки, оказывается, бьют. А 4 часа никто этого не видел, когда их же сторонники это все избивали. Им нужно, чтобы провелась плохо. Кроме нам нужно, чтобы у нас было целое, единое государство. За три года спокойно, нормальной работы мы двигались потихонечку вперед. Президент Украины это единственный человек за 22 года, который приблизил нас к Европе, который сел за стол переговоров и начал вести нормальный диалог. И сегодня, как никогда, нам нужно объединиться вместе для того, чтобы поддержать и президента, и правительство о том, чтобы завершить то, что нам необходимо было по евроинтеграции. Хочет оппозиция избрать своего президента? Избирайте в 2015 году, как положено. Дайте доработать нашему правительству до конца. А дальше люди сами скажут, что необходимо. Еще раз повторяю, мы выступаем за единую, целостную Украину. Спасибо вам за то, что вы с нами. Спасибо вам за то, что вы нас поддерживаете. И Господь Бог всегда будет с нами, Он всегда нас поддержит. Спасибо вам. Николай Жук, народный депутат Украины. Noch you've missed Без знакомого поселка на безвязной высоте. Над нами мести рыть, живить, И в голове нас, только крепче мы дружи. Под прекрасным артогнем И как бы трудно не было, Ты верен был своей мечте. Незнакомому посолу, Без дня без хоте Без срока без дня Без дня без хоте И чисто снятся